Сегодня позанимаемся вот этим вот автомобилем. Бампер будет ремонт, крыло будет замена, дверь будет ремонт. На бампере ничего критичного, только деформация. Фордовский пластмасс на низких температурах правится очень легко, поэтому проблем не будет. А вот с крылышком положимся, заменим. Смотрим. Harder than I ever went, dumber than the precedent, faster than the Rari. Yeah, I'm falling like I never spent money. I'm a Cheeto, blow up like C4, trying to get it. Black Adam, I'm back strong.